Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Второй расклад. 2025 год. Год змеи. Давайте узнаем, какие энергии для вашего знака зодиака в этом Таро раскладе нам покажут, продемонстрируют карты. И год змеи, как можно считать, продолжение 2024 года, года дракона. Почему? Потому что змея с драконом прекрасно ладят. И значит, для всех нас хорошая новость в том, что то, что мы хотели осуществить, но по разным причинам времени не хватило. Добрые дела наспех не делаются. Или мы что-то только начинаем, ведь мы все разные. И кто-то придет к окончательному выводу, может быть, начать личное дело, или продвигать личное творчество, или вдохновиться каким-то проектом. То есть еще ряд метаморфоз внутри нас самих будет происходить за период второй половины 2024 года. И надо сказать, для многих из вас это прекрасное время для личной жизни. Уделить как раз внимание личной жизни. Выйти из какого-то одиночества. Или пересмотреть вообще взгляды на мир, на жизнь и себя где-то в обществе или среди людей. Очень много может произойти еще за оставшийся период 2024 года, изменений в вас самих в конечном итоге, и вы что-то будете продолжать обустраивать, организовывать свою жизнь по-новому, более мудро. Почему мудро? 25-й год, год змеи. И змея – это мудрость. Змея анализирует. Она настроена на то, чтобы сделать для себя что-то с большим плюсом. Ведь дракон больше импульсности, а больше продуманности как раз у нас в 2025 году. По крайней мере, будем говорить, если мы исходим из тотема по восточной астрологии. Давайте посмотрим, как карты Таро для вашего знака зодиака видят этот год. И, я так надеюсь, подсказки какие-то для нас будут. Или проведем с вами приятное время. У нас 3 колоды и по 3 карты с каждой колоды. Создадим 3 таких триплета. И первая карта у нас будет называться «Что завершится для вас, мои дорогие весы, в 2025 году» или «От чего вы откажетесь сами». Может быть, это какой-то проект или какое-то дело конкретное, которое вы завершаете, в чем-то ставите точку. И уже можете к чему-то не возвращаться. Одним словом, у каждого по-разному. Давайте посмотрим энергии, что же завершится. А что нового войдет в вашу жизнь? Важное событие 2025 года или чем вам запомнится этот год? На второй колоде Золотого Таро. Первую карту достанем, она будет называться «Неожиданности». Может быть, как какие-то энергии для вас будут неожиданными. Что будет радовать вас? Достанем вторую карту. И третья карта. Что вам будет, весы, помогать? Третий триплет. Ну вот переворачивается много карт, я уже все не рассматриваю, но верхний рыцарь чаш. Это радость, это эмпатия, приятное общение. Может быть, у кого-то перемены в личной жизни или какие-то более добрые энергии. А вообще это легкость. Легкость в общении или легкость на подъем. И когда мы где-то не торопимся забежать вперед или говорить о каких-то обязательствах, когда мы просто наслаждаемся тем моментом, который есть здесь и сейчас. Что вам может помешать? Событие, которое изменит вашу жизнь. Или какие энергии. И событие, которое заставит измениться вас. Что же завершится? Карта Солнца. Значит, это карта победы, это карта радости. Эта карта нам говорит, это карта выбора правильного направления, приблизительно полгода. Поэтому первые полгода вы можете, правда, что-то завершить с каким-то триумфом, мои дорогие, чтобы потом не возвращаться к какому-то вопросу. По сути дела, одержать какую-то победу, когда вы понимаете, что счастье вошло в вашу жизнь.
По аркану Солнца это еще наше эго. Кто-то может как раз эго свое пересмотреть. В первую очередь как раз об этом говорит карта. Может быть, изменения в личной жизни действительно для кого-то из вас будут очень значимыми, когда приходится найти общие точки взаимодействия или интересов, или больше искренности, не эгоизму, а именно искренности в ваших отношениях уделить внимание. Может быть, по этой карте у кого-то из вас переезд, все же это старший аркан и аркан Солнца. Что завершится? Это завершится действительно то, что вы начинали, может быть, в 2024 году, может быть, и годами раньше. Здесь есть исполнение желаний, мои дорогие. Исполняется ваше желание. И после этого в каком-то совершенно новом ключе для вас может начаться жизнь. Все зависит от того, какие усилия вы прикладывали. И действительно, когда сбываются, может быть, даже ваши мечты, я бы сказала, первая половина 2025 года для вас может быть, с одной стороны, как исполнение тех намерений и планов, к которым вы шли раз, и одновременно может задавать настрой на последующий период вашей жизни, как минимум может определять вторую половину года. Или нового аспекта по вашей работе, или какой-то новой темы, или организация жизни по-новому как-то во вторую половину 2025 года. Я, по крайней мере, вижу так. Но сразу же карта наполняет позитивом, настраивает на как раз доброй энергии 2025 года. Что нового войдет в вашу жизнь? Давайте откроем вторую карту взаимодействия. Да, придется договариваться. Двойка пентаклей, не крупная карта. Учитывать мнение какого-то конкретного человека. Или отстраивать организацию собственной жизни, если меняется личная ваша жизнь. Может быть, новые партнерские отношения. Сама по себе карта будет говорить о том, что социум вы можете менять. Для кого-то из вас переезд или отправиться куда-то далеко. По этой карте сменить работу или график работы. У кого-то это может проиграться как работа на дому, а для кого-то это будет работа, связанная с командировками. Что нового войдет на вашу жизнь? Кто-то откроет интернет-магазин или просто магазин. У нас все же корабль, один из символов Меркурия на заднем плане карты. Решение финансовых вопросов в каком-то другом совершенно ключе, с надежными партнерами, может быть так, или поиск как таковых партнеров, но взаимодействие карта дуальности, и поэтому какие-то новые партнерские отношения, как по части работы или дел, или бизнеса, так и для кого-то личная жизнь. Давайте узнаем, каково же важное событие, которое вам запомнится. У кого-то это может быть сопряжено, мои дорогие девочки, с рождением ребенка. Или может быть, в вашей жизни это ваш ребенок, пусть даже достаточно взрослый. Меня смотрят люди разного возраста. Еще по этой карте идет какая-то идея. Может быть, вы начнете какой-то проект, вполне вероятно. И мы где-то об этом с вами говорили. Первую половину года вы как подводите итоги, вы радуетесь, вы получаете какие-то бонусы или что-то осуществляете из тех планов, проектов, которым вы уделяли внимание в предыдущий период. И не только год, а может быть годы. И вторая половина 2025 года для вас может быть своеобразной перезагрузкой, когда вы решите какой-то свой проект или какое-то свое намерение и план осуществить в жизни. И это будет для вас очень интересное начало. Вы будете как-то совершенно по-другому видеть собственные возможности. Но, может быть, нам карта и говорит, вот такая перезагрузка у вас проходит где-то на стыке первой половины года и второй половины года. Потому что по пажу жезлов это сам по себе пока импульс, но еще предстоит что-то просчитать, каким образом это осуществить на практике. И для вас будет вообще важны, видимо, как и для ваших проектов, как и для вашей личной жизни, выбор правильного партнера, мои дорогие. И как будто к этому возможности как раз и будут. Давайте посмотрим неожиданности. Император.
Может быть, новое знакомство с таким человеком, который достаточно властный, но который может взять на себя ответственность. Он отвечает, в принципе, за свои слова. Для кого-то из вас это вы, мои дорогие, в такой энергии, когда вы умеете и, допустим, брать тоже где-то на себя ответственность. Кто-то из вас построит карьеру и займет высокую должность. Кто-то из вас уйдет в свободное плавание, повторяюсь, организует бизнес или ваши творческие какие-то начинания вы тоже перекладываете в практичную плоскость и получаете признание. Все же по этому аркану у нас еще идут такие понятия, как система, власть, какая-то иерархия. Значит, и есть такой момент, что правильное взаимодействие или правильные партнерские отношения вам будут помогать для того, чтобы решить какие-то вопросы в высоких инстанциях или суметь договориться, не идти против закона. Вот эта карта нам тоже предусматривает. Для вас будут открыты действительно много возможностей, но как вы ими воспользуетесь, от этого будет зависеть ваше качество жизни. Вы сами можете стать такими императорами, если вы захотите этого. Кто-то из вас будет взаимодействовать со структурами, к примеру, банками, для того, чтобы погасить кредит и забыть про какие-то долговые обязательства. Я могу такое предположить. Кто-то, наоборот, будет взаимодействовать с банками, потому что вы начинаете свое личное дело. Кто-то, я допускаю, наоборот, будет брать кредит, может быть, ипотечный кредит под тот процент, который для вас наиболее приемлем. Но еще и по этой карте идет образование, поэтому кто-то из вас пойдет учиться. И может быть, это не первое ваше образование. Вы придете к выводу, что вам как раз не хватает знаний. Может быть, это необходимо для того, чтобы получить новую должность. Смена энергетики у вас идет, смена, в принципе, общения, круга общения. Ваш социум, он тоже будет меняться. Что будет вас радовать? Какие-то разочарования, какая-то тройка мечей уходит. Вы будете более, знаете, спокойно и равнодушно смотреть, оглядываясь назад на предыдущий период жизни и то, что вас когда-то ранило. Оно вам будет просто вспоминаться как событие, которое было когда-то, но оно прошло. Теперь вас это не ранит. Теперь для вас это где-то не имеет значения, разве что как опыт, который вас сделал сильнее. Смена парадигмы вашей жизни. Вы будете действительно вспоминать самих себя в какой-то предыдущий период и приходить к выводу, насколько вы теперь изменились. Изменились ваши взгляды. Изменилось ваше качество жизни за 2025 год. Теперь вы в некоторых вопросах более продуманы. У вас может быть какая-то разочаровывающая прежде ситуация, обман, предательство сделала более жестче. Но вам тогда именно это будет и помогать, я бы так сказала. Потому что есть в 2025 году, все же в неожиданностях аркан император, вам придется с достаточно жесткими людьми иметь дело. И это как будто совершенно необходимо, решая какие-либо вопросы. Или у кого-то и личная жизнь может быть тоже связана вот с таким императором. И с ним придется договариваться. Но тогда, значит, если есть какие-то шероховатости или когда нужно принять человека таким, какой он есть, вам это сделать будет не болезненно, понимаете, потому что есть предыдущий опыт, который вас закалил. Что же вам будет помогать, мои дорогие? Это сильная позиция, тройка жезлов, это карта якоря, где-то неспешность. Для кого-то конкретно будет помогать как и новые возможности, так и достижения по этой карте также идут. Когда вы видите плоды труда своего, вам будут помогать те энергии, когда вы не успокоитесь и не останетесь, как в одном месте, в одном пространстве. Энергия, когда вам хочется видеть мир. Для кого-то будут помогать конкретно путешествия. Или когда вы принимаете все то, что новое входит в вашу жизнь. Пусть это будет связано как с новыми предложениями
или ваши собственные желания, когда вы не захотите сидеть на месте, когда вы сами где-то хотите драйва. Помогают сами по себе достижения, потому что это вы проходите одну ступень, и перед вами открывается что-то новое. Постепенный прогресс, не останавливаться на достигнутом, не замыкаться в себе и не застревать в одной какой-то точке, думая, что ну все, я уже сейчас все создал, и я могу на этом успокоиться. Вот тут нет. Любопытство к жизни вам конкретно помогает. И мы где-то об этом говорили по карте Солнца. Половина года. Первое. Для вас это действительно какие-то достижения, но и своеобразная перезагрузка, потому что вторая половина года уже вам приносит какие-то новые планы, новые возможности. И, безусловно, от вашей активности это будет напрямую зависеть. Давайте посмотрим, что может помешать. По королю жезлов это карта харизматичного лидера, но, кстати, по этой карте нет движения. Есть какая-то сама по себе идея. Да, может быть, когда мы долго не можем что-то начать, когда мы в некоторой прокрастинации находимся, когда мы больше склонны давать советы, но ничего не делать. Вот это конкретно вам может помешать. Мои дорогие весы, мне даже нечего добавить. Все-таки ваша собственная активность, она для вас со знаком плюс, ну, меняет вашу жизнь, меняет качество, меняет возможности, меняет парадигму жизни, меняет ваши взгляды. И ведь что-то должно быть продолжено, нам об этом с первой карты сказали. А по карте короля жезлов здесь сама по себе только идея и ее обдумывание. Поэтому, видимо, мало быть лидером, мало иметь новые идеи, нужно их воплощать в жизнь. Событие, которое изменит вашу жизнь. Двойка жезлов. Для кого-то из вас это может быть партнерские отношения. И нам об этом уже сказали вверху, да, верхний ряд карт. Событие это может быть как встреча с конкретным человеком. Может быть, это даже какая встреча? У кого-то через личную жизнь. Мы все разные. А у кого-то на работе, например, руководитель меняется, мои дорогие. И для вас это тоже будут своеобразные новые возможности. Но от вашей активности будет зависеть, как вы этим воспользуетесь. Это ваши амбиции, это ваш профессиональный рост, это ваше желание изменить жизнь. От вас все зависит. Вот мы спросили события, которые изменят вашу жизнь, а здесь нас отчасти оборачивают к самому себе, и мы только что об этом говорили, что вам может помешать, когда есть какая-то идея, но нет действий, и какое событие изменит вашу жизнь, опять же, правильные действия, ведь мы можем вот так же, глядя в окно, просидеть и ничего не делать, и вряд ли тогда вот эти счастливые перемены наступят. Возможно, для кого-то из вас это будет как подсказка, что придется действовать, иначе ничего не будет меняться. Событие, которое заставляет измениться вас, мои дорогие. Шикарный расклад, я должна сказать. У нас начинается с карты Солнца. И посмотрите. Вот это Солнце, первая половина года. И я сказала, вот я уже в который раз повторяюсь, но, знаете, через весь расклад все выпавшие карты нам подтверждают как раз все то, что я сказала в самом начале. Так вот, первая половина года – это есть уже, ну, в некотором смысле какие-то лавры или какие-то, назовите это, достижения. Они у каждого будут по-своему. У кого-то это какая-то маленькая победа, но, поверьте, это только начало. Эта победа вас будет окрылять, или вы что-то осуществите из того, что вы хотели не только в 2024 году, а в какой-то предыдущий период. Вы желали отстроить, добиться чего-то, и вы это где-то, у вас это получается осуществить. И вторая половина 2025 года, я уже сказала, это как перезагрузка и новая ступень. Та ступень, которая еще на более высокий пьедестал. Карта Император где-то это подтверждает. И если мы говорим события, которые изменит вас самих или заставляет вас меняться, многие из вас изменят имидж. Кто-то из вас изменит свое место пребывания, ваши жилищные условия. Кто-то из вас может переехать очень далеко. Кто-то из вас поменяет работу. Здесь такие
могут произойти очень важные изменения для вашего качества жизни. От вас это все будет зависеть. Мы только об этом и говорили. Но вот это солнце, оно не завершается. Что-то у вас продолжается. Вот такой был расклад, мои дорогие весы, на 2025 год и последующие какие-то события. Как вы начинаете этот год, так вы его и проводите. И более того, уже во вторую половину года намечаете себе какие-то новые высоты, и это будет продолжено, мои дорогие. Может быть, за этот период 2025 года вы, оглядываясь назад, вспомните себя вот на июль 2024 года и удивитесь, насколько же изменились вы сами, насколько изменилась ваша жизнь. И все будет зависеть от того, что вы хотите реализовать какое-то совершенно иное качество жизни. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.